Ремонт тостера KitchenAid. Оригинальные регуляторы отсутствуют. Сделал подходящие. Правая платформа опускается до конца, а левая нет. Ручка регулятора получилась такая. Было так. Так не подходит. Потому что ось короткая. Как достать эту втулку? Нужны два шурупа. Этот ободок лишний нужно срезать ножничками. Получится так. Чтоб втулка туда не проваливалась, добавить какую-нибудь вставочку. Сейчас сниму вторую. Это пластина из нержавейки. Это получается два независимых тостера. Проблема оказалась простая. Пластик деформировался и мешает опускаться платформе.
Пластик отодвигаю, опускается дальше. Это, кстати, резинка. Ее можно болтом подрегулировать. Резинку отодвигаю, ездит легко. Отпустил, тяжело. Пластик закреплю хомутом. Работает. Вид сзади. Это толстостенный алюминий. Перемычка тоже из алюминия. Нержавейка. Направляющие должны попасть в прорези. Чтобы выключить раньше времени, включить. Регулятор времени. Два сюда и два сюда.
Хлеб гречневый. Уже как будто поджаренный.